Стартап-шоу на М1. Лайка якось дивно собой поводит. Что с тобой происходит, девчонки. Я согласна. Что? На изгодно. ты сгодна? Ну я вот, видишь, вся в белом, просто согласна. Я согласна начинать стартап-шоу, разводить Тебе сегодня а весь я -то день. А я-то думал... Не плачь, не плачь. Все, начинаем, друзья. сегодня у нас в гостях умные пальмы с Wi-Fi и под зарядочкой. Вау! Грампи Кэт станет экспонатом музея Медам Тусо. <laughs> а также что такое драфт? Мы об этом узнаем обязательно на наших артистах. Как из блогу в Инстаграме вырастет до успешной компании, расскажет основных проекта Ванови Декор. Yes! И сейчас мы будем листать календарь. И, кстати, между прочим, вот 8 э, 8 сентября. Знаете, что у нас происходило в 1791 году? Кстати, впервые mm -hmm, а, в čo, čo, čo. Парижском čo. Лувре в этот день художники выставляют на осмотр oh. свои картины. Именно отсюда начинается история легендарного Paris, Лувра, Paris, Paris. в который мы обязательно с тобой Сань, попадем, правда? В якости картины. Да кош, в 1979. Році народилася красуня Пінкуша, як ми її називаємо за лаштунками. А це красуня Пінк, яку звати до yes. речі у житті, так би мовити, Аліша Мур. американська поп-співачка, рок зірка, поп рок зірка і просто чарівна супердівчина. О, да, эта прекрасная легендарная леди появилась на свет вместе с не менее легендарным, кстати, диджеем. И ты сейчас его должен хорошенечко знать и также аплодировать. В 1989 году в мире появляется такой легендарный тимберг, которого мы как называем еще и авичи, шведский диджей и музыкант, и музыкальный продюсер. Он зажигает очень круто всегда и делает настоящее феерические шоу. Молодежь так и обичится с утра до вечера. А чем мне подобается завжды, когда у обичи телепается его рука, вот так. Сейчас у нас в кадре, помимо диджеев и известных рок-певиц, будут еще и наши любимые артисты. Сегодня мы задаем странный вопрос. На самом деле, по сути, вы все на него ответите. Но правильно ли? Что такое драфт? Драфт? Драфт. Драфт, ну тут все понятно. Очень часто слышу это слово. Что? Драфт это... Мне кажется, что-то новое в... Вы в спорту хай буду. Абсолютно такое э продакшн слово. Чукотская панк-группа, драфт панк. Что связано с драматургией? Езда на крыше, например. Никогда не задумывалась. А его значение драфт. Драфт. Направление музыки в чукче поют горловое пение. Как вам мой драфт? Драфт, по суті, це же набросок, Просто самый обычный черновик, такой собі заготовочек некого проекта или предложения, или текста в конце концов. А ще дуже популярне слово, яким зараз використовується, яке зараз використовують для нас в багатьох закладів. Друже, додайте модню більше фану, креативу та смарту. Стартап-шоу з Стартавшо в одному продовжується. Далі останні новинки зі світу it технології. Тож торкнемося яскравого та нового. Теперь э, растения делают не только такой вот важный э, науке процесс, как фотосинтез, выделение кислорода с помощью э, солнца, но также еще и раздают, <laughs> и, что вы думали, Wi-Fi, мало того, еще и подзарядку отдают. Просто так. В Дубае все это появилось уже. Так, просто у дубая находится уже две пальмы, которые вы сейчас посторигаете. Они живлятся солнечным светлом и может подзарядить ваши гаджеты. До того же, он они раздает Wi-Fi, а в будущем будут перетворяться на пункты э, грошей, то есть на... Усиляки, как они там называются? Слово выпало у меня. В смысле пункты А. Имеешь в виду, что э, вскоре они могут работать как банкомат. О, Кстати, банкоматы. помимо этого всего, эти прекрасные экологичные пальмы, они заряжаются с помощью солнышка, естественно. И пока в городе стоят всего две, да, как ты уже сказал, но через год уже будет около 103. Круто, круто, год, круто. И круто. будем ожидать у нас в Украине их также киски и котики. Увага! Нарешті у мадам Тюссо, точнее у ее музея, появились первые котики. При этом этим котиком став той самый сердитый кит. А саме Грампи Кэт. Его фигуру будет анимована. Вже все мирки знято, и он будет там сейчас даже показывать. У него будет 5 позиций. Что они означаются над бедным котом? Ну, у него так життя не склалось. Вообще-то, жизнь его теперь не сложилась, хотя бы потому, что это не он, а она. И ты сейчас <связана> обидела миссис Грампи Кэт. Вот тут, <связана> наверное, она, она и грустная от того, что ее все путают. Смотрите, значит, котик уже прошел этап снятия мерочек. Мы видим, как это все происходило. Его кофе копия действительно будет выставлена в филиале музея Сан-Франциско, а после уже отправится в турне и по остальным отделениям музея. Вот Мяу. можно будет смотреть, гладить, фотографироваться Мяу. с котом. Ну, добре, я пропоную Дали такое что мяукать, бодали, Дали, мы узнаем про мастерство у ложцы. Я знаете, не уявляю, что это может быть. Может, еще а, может быть, ты знаешь про навигатор еще а, для велосипеда, вот который не отвлекает от дороги? Ну, это, наши гости будут рассказывать, как с простого блога в Инстаграме можно распространять свой бизнес и влаштовать его максимально успешным. Ура, ура, ура! Будьте с нами через час.